Рубрика «Ведьмина кухня». Наталья Румная. Вот этот шикарный десерт на самом деле лекарство от кашля. Можно сверху посыпать молотой корицей. А как приготовить, сейчас покажу. Приветствую вас, друзья, на ведьминой кухне. Сегодня я буду делать лекарство от кашля. Очень вкусное, надо сказать, лекарство. Это груша, которая называется айва. Именно такой сорт нужно брать. Из нее нужно будет вытащить серединку. То есть нам понадобится нож, фольга и мед. Хороший свежий мед. Сейчас я все это проделаю, покажу, как это будет выглядеть в итоге. И дальше, что с этим делать. Косточки вытаскиваются полностью. Получается вот такое вот пространство внутри этой груши. И туда нужно положить мед. Вот светлый мед нужно взять. Сюда в серединку закладывается мед. Причем мед не жалейте, побольше кладите. Потому что сама по себе эта айва, она достаточно кислая. И мед там вообще не чувствуется, когда она приготовится. Прям вообще только сладость дает. То есть побольше сюда надо запихать. Мед закладываем целиком, как можно больше, сколько влезет, в общем-то. Не жалейте его. Затем берем бумагу. Это обычная бумага для выпечки. Ее надо намочить. Чуть ее мочим и укутываем грушу в эту бумагу. Сверху фольга. Затем все это кладем в духовку примерно на час. Через час будет очень вкусное лекарство. Когда изготовится, покажу. Чтобы определить, готова или нет, надо вот так вот ее помять. Она мягкая становится. Нужно уже вытаскивать. Получается, на самом деле, очень вкусная штука. Сиропчик вместе с самой грушей тоже съедается. Очень вкусно. Кушать надо теплой, пока не остыло. Хотя в холодном виде это блюдо вкуснее гораздо. Это шикарный десерт получается на самом деле. И одновременно лечит кашель. Интересно, что прям сразу облегчение наступает. Одну съедаешь и уже легче становится. Ну, таких надо съесть не меньше 3. Каждый день вот так делать, и кашель уйдет. Очень вкусное средство. Вот детишкам подойдет лучше всего, потому что детей накормить горькими лекарствами, сами знаете, сложновато. Это была ведьмина кухня. Всем желаю здоровья, не болейте. Пишите комментарии, ставьте лайки. Ну и желательно, если вы мне подкинете каких-то идей для этой рубрики, что бы вы хотели в ней увидеть. Всем пока.